мамы и папы, а также мои маленькие пациенты. Рад приветствовать вас на нашем инстаграм-канале. Спасибо, что подписались на нас и участвуете в наших конференциях. Сегодня мне хотелось бы осветить такую проблему, как кашель у детей. Кашель у детей – это достаточно частая причина обращения к педиатру. Кашель, вы должны понимать, что кашель – это не болезнь, кашель – это симптом какой-то болезни, поэтому невозможно лечить симптом, можно лечить только непосредственно саму болезнь, которая вызывает, собственно, этот кашель. Перед тем, как обратиться к причинам кашля, мне хотелось бы немножко поговорить об анатомическом строении дыхательной системы, чтобы вы понимали то, что она представляет. Дыхательная система состоит из верхних и нижних дыхательных путей. В состав верхних дыхательных путей входит носовая полость, ротоглотка и носоглотка. В состав нижних дыхательных путей входит ротоглотка, гортань, трахея, которая непосредственно делится на два главных бронха, левый и правый, соответственно, который переходит в более мелкий бронх по диаметру бронхиолы и заканчивается альвеолами. Что такое альвеолы? Альвеолы – это одна из самых важных структур в строении легкого. Это пузырьки, которые представляют собой в виде грозди винограда, густо оплетенные кровеносными сосудами. Благодаря, собственно, вот этой густоте кровеносной системы, там и происходит одна из самых важных функций дыхательной системы, как газообмен. Газообмен – это преобразование углекислого газа в кислород. Также дыхательная система представлена важным слизистым слоем, который представляет из себя мерцательный эпителий, реснички которого поступательными движениями эвакуируют попавшие на слизистые механические какие-то агенты, чужеродные агенты в виде бактериальных компонентов, либо пыльцу, деревьев, растений и так далее. Это первичная, так сказать, система защиты эвакуации слизи из организма. Вторым механическим защитным свойством в организме является сам непосредственно кашель. Что такое кашель? Кашель – это способ очистки дыхательных путей от, собственно, попавших в него также чужеродных агентов, инородных тел и эвакуации скопившейся в нем слизи. Перед тем, как обращаться к педиатру, вам необходимо понимать, конечно же, как охарактеризовать кашель у ребенка. Для этого не нужно иметь медицинское образование, достаточно охарактеризовать его своими словами. Так что же такое, собственно, кашель с ваших слов? Его можно охарактеризовать по частоте. Например, кашель частый или редкий кашель. Что такое, задает вопрос, что такое кашель частый, что такое кашель редкий? Редкий кашель – это частота кашлевых толчков у детей не превышает 5-8 раз в день. Кашель по времени суток, например, кашель в утренние часы, дневные часы, либо в ночные вечерние часы. Кашель по положению тела в пространстве, то есть кашель возникает у детей сидя, либо лежа, либо в вертикальном положении. Кашель при физических нагрузках. Все это можете рассказать своему педиатру, то есть возникает при физических нагрузках или без физических нагрузок, кашель длительный или кратковременный. Таким образом, это те самые простые характеристики кашля, которые вы можете, позвонив своему педиатру, рассказать, охарактеризовать. Вот. Существуют также характеристики которые не до конца понятны родителям, и они требуют обращения непосредственно к своему педиатру. Так вот, это одна из тех характеристик является острый или кашель может быть хронический. Острый кашель – это тот кашель, который не более 3 дней характеризуется. Хронический кашель – кашель, который сохраняется у ребенка на протяжении более 21 дня. Далее, кашель может быть поверхностный, а может быть глубокий. Глубокий кашель – это тот кашель, в акте которого участвует дополнительная дыхательная мускулатура у детей. То есть перед тем, как кашлянуть, ребенку необходимо сделать глубокий вдох.
Поверхностные кашель — это вот покхекивание, подкашливание некие такие, да, у детей. Дальше. Кашель может быть сухой, может быть влажный. Влажный кашель характеризуется продуктивностью, то есть он может быть продуктивный, может быть непродуктивный. Продуктивный кашель характеризуется непосредственно обильным отделением мокроты. Непродуктивный кашель, мокрота при этом вязкая, трудно отделяемая. Кашель может быть также болезненным, может быть безболезненным у ребенка. То есть ребенок вам жалуется, что при кашле ему больно за грудиной, либо со стороны грудной клетки, либо в животе. Особый вариант кашля, который мне хотелось бы отметить, это является грубый лающий кашель. Он возникает при воспалительном процессе голосословящего аппарата у детей. Он называется, такой диагноз ставят, как ларингит, острый ларингит. Это очень опасный вид кашля, при котором необходимо в экстренном порядке обратиться к своему педиатру. Теперь давайте разберем основные причины возникновения кашля у детей. Хотелось бы сначала для начала разделить эти причины по анатомическим особенностям, то есть причины, при которых возникает воспаление верхних и нижних дыхательных путей. При воспалении верхних дыхательных путей появляются такие диагнозы, как острый ринит, острый динофарингит, острый тонзиллит, острый аденоидит у детей, острый синусит. Все это относится к лор-патологиям, этим занимаются в основном наши лор-врачи. Также относятся к нижним дыхательным путям воспаления такие заболевания, как ларингит, ларинготрахеит, трахеит, бронхит, плеврит или пневмония. По причинам возникновения кашля делится на инфекционные болезни, к ним относятся и бактериальные агенты, и вирусные агенты. Кашли бывают вызваны аллергическими болезнями, кашли бывают вызваны инородными телами, обструкция дыхательных путей, вызваны патологии сердечно-сосудистой системы, вызваны патологии желудочно-кишечного тракта. Существуют кашли, причины, которые являются глистной инвазией детей. И, в общем-то, отдельно обособленно это психогенный кашель. Хотелось бы разобрать по отдельности непосредственно каждый вот этот пункт, который я выше перечислил. Например, давайте возьмем с вами, разберем инфекционные болезни, которые поражают в большинстве своем преимущественно при вирусном поражении поражает верхний дыхательный тракт. Возьмем такие вирусы, как, например, риновирусы, аденовирусы, энтеровирусы, парагрипп, грипп. Они чаще всего вызывают такие состояния, как риниты, ринофарингиты, тонзиллиты у детей, воспаление начальных отделов нижних дыхательных путей, таких как трахеиты. При осложненном течении данного заболевания, конечно, мы наблюдаем у детей и воспаление более мелких структур, таких как альвеол, то есть возникает пневмония у детей. Для этого, конечно же, не стоит заниматься при этом самолечением, необходимо обратиться к доктору, который правильно и вовремя оценит состояние вашего ребенка, назначит необходимые анализы в условиях нашей клиники. Если нет у вас возможности, хотелось бы немножко отступить от основной темы и сказать вам о том, что у нас появилась такая опция, как консультация пациентов по скайпу, онлайн-консультация. Вы можете заранее записаться, мы созвонимся с вами, обсудим, что происходит с вашим ребенком. Если нет возможности, чтобы ребенок покашлял в экране, конечно же, вы можете записать видеосообщение и параллельно прислать на наш сайт клиники, где в прямом эфире, в онлайн-консультации мы с вами разберем это.
Продолжим. В общем, инфекционные болезни, дальше вирусные, следующая бактериальная инфекция. Да? К бактериальным инфекциям относится поражение бронхолегочного тракта такими бактериальными агентами, как коклюш, паракоклюш, хламидия, микоплазма, пневмококковая инфекция. При поражении данными бактериальными агентами у детей возникает характерный кашель, приступообразный, с поражением непосредственно, если это коклюш, паракоклюш. В конце приступообразного кашля возникают репризы. Ребенок долго кашляет, по 30-40 кашлевых толчков и делает глубокий вдох в конце. При возникновении и поражении хламидии или микоплазмы, например, кашель имеет приступообразный тоже характер, но сопровождается малопродуктивным делением мокроты, субфебрильной температурой. При этом реприз у ребенка не отмечается. Для того, чтобы дифференцировать все виды кашля, конечно же, мы используем дополнительные методы обследования. Для этого мы сдаем общий клинический анализ крови, назначаем детям С-реактивный белок на выявление бактериального маркера. По клиническому анализу крови мы можем определить этиологию кашля, то есть он больше, конечно же, вызван болезнью какой, то есть это вирусное поражение, либо бактериальная инфекция, да. Берем мазки на предмет выявления тех же самых вирусных инфекций, либо на предмет выявления микоплазмы, хламидийной, коклюшной инфекции. Можно сдать антитела крови, да, для выявления той или иной бактериальной инфекции. Также, если необходимо и, в общем-то, болезнь имеет более продолжительный характер, мы назначаем детям дополнительные исследования, такие как рентгенография грудной клетки, либо рентгенография придаточных пазух носа, это если связано с патологией органов. Давайте перейдем к следующему моменту. Это аллергические, да, заболевания. Аллергические заболевания часто протекают у детей в виде аллергических ринитов, либо обструктивных бронхитов, бронхиальных астм, болезнетяжного течения. Характеризуется протеканием детей без температурном режиме, то есть ребенок начинает кашлять, вы видите, у него обильное отделение слезотечения из носа, но при этом температура у ребенка не поднимается. Для того, чтобы дифференцировать данные заболевания, нам необходимо выполнить тоже ряд специфических анализов, таких как определение в крови иммуноглобулинов класса Е, выполнение специфических аллергопанелей, скарификационных проб, но это назначает непосредственно, может аллерголог-иммунолог заниматься этим, с пульмонологом. Инородные тела, да? Инородные тела — это вообще отдельная тема, это очень ургентное состояние, то есть экстренное. Если вы заподозрили данные вашего ребенка, необходимо срочно обратиться в экстренном порядке к педиатру, к лор-врачу. При совместном осмотре они оказывают вам экстренную, да, помощь, если это возможно на базе нашей клиники, если невозможно, наши скорые могут доставить вас непосредственно в приемный покой стационара. Еще один момент важный, который хотелось бы осветить, это патология желудочно-кишечного тракта у детей. Такие заболевания, как гастроэзофагальный рефлюкс, дуденогастральный рефлюкс. Часто мамы приходят и жалуются на то, что у их ребенка длительный сухой кашель, который возникает именно в горизонтальном положении, усиливающийся после вечернего приема пищи, либо при пробуждении. Тоже нужно дифференцировать такой кашель, потому что одна из самых тоже важных проблем – это вот именно патология со стороны желудочно-кишечного тракта. В таких ситуациях мы, безусловно, проводим тот же специфический набор тех анализов, которые мы назначаем для выявления тех или иных заболеваний, но также подключаем и дополнительные УЗИ органов брюшной полости с водно-сифонной пробой, который является одним из самых важных методов для постановки правильного диагноза. Гельминтная инвазия. Что касаемо данной патологии,
Для данной патологии характерен кашель у детей непосредственно в ночные часы, потому что цикл у гельминтов, который вызывает данный кашель, он строго специфический, и происходит миграция личинок именно в вечерние ночные часы. Током крови не попадает в легкие, и личинки проникают в просвет бронхов, со слизью попадают в ротовой полость, что вызывает, в общем-то, кашель у ребенка. Для этого нам необходимо, конечно же, сдать тоже ряд специфических анализов, голосовой глубин Е посмотреть, общий анализ крови, посмотреть эозинофилы в крови, и также сдать гельминтную панель. Кашель, не сказал, кашель при этом влажный, кашель частый, влажный, который мешает ребенку спать. В общем, что хотелось бы, конечно, вам подчеркнуть, сказать в итоге, что при возникновении таких симптомов, когда кашель ребенку мешает спать, кашель ребенку мешает есть, кашель протяженностью больше 3 недель беспокоит ребенка, кашель вызывает болезненные ощущения, не нужно строить из себя докторов, необходимо обратиться к врачу, который грамотно и правильно поставит вам диагноз и правильно назначит терапию. Очень важным аспектом данной проблемы является тот факт, что родители зачастую начинают сами назначать детям препараты для лечения кашля. И потом удивляются, почему, принимая этот или иной препарат, он не помогает ребенку. Это одна из самых таких основных проблем. Например, рассмотрим на том, что я вам перечислял причины возникновения. Примерно мама у ребенка, точнее, появился сухой кашель в ночные периоды, в ночные часы. Мама назначает ему принимать тот же самый амброксол, амбробен, розолан, как вам угодно. При этом мама думает о том, что кашель где-то тут возникает глубоко, где-то в бронхах, где-то в легких, и хочется ей, чтобы поскорее то, что мешает ребенку спать, якобы мокрота, вышла из легких, и ребенок успокоился и уснул. Но проблема, к сожалению, может крыться в нескольких причинах. Это может быть, например, патология со стороны, опять же, со стороны желудочно-кишечного тракта. Да? Употребляя данный препарат, вы, наоборот, усиливаете секрецию, моторику желудочно-кишечного тракта, что неблагоприятно влияет на здоровье ребенка, вызывает, учащает, наоборот, кашель. Мама удивляется, почему я назначаю данный препарат, а ребенок начинает все больше и больше кашлять. Так вот, в этом ответ. Или наоборот, у ребенка стекает по задней стенке слизь при возникновении аденоидита, а мы назначаем препарат амброксол. Опять же, мы не решаем основное заболевание, мы не лечим, мы пытаемся избавиться от каких-то симптомов. Но, к сожалению, это так не работает. Нужно заниматься решением именно основной проблемы. То есть постановки диагноза грамотного и решения лечения основного заболевания. Давайте перейдем к вопросам, которые написали наши дорогие подписчики. Хотелось бы их озвучить. Давайте. С кашлем надо сразу идти к врачу или можно что-то дать и посмотреть на результат? Я вам уже как-то сказал при нашей лекции о том, что не стоит самостоятельно назначать препараты ребенку, для того, чтобы наблюдать, смотреть, как будет протекать данное заболевание, потому что мы с вами теряем драгоценное время. И чтобы меньше навредить, а наша задача с вами, точнее, в основном моя, конечно, не навредить ребенку, необходимо для правильности назначения препарата, для того, чтобы правильно поставить мне вовремя диагноз, вам вовремя прийти, обратиться к педиатру, тогда будет, в общем-то, все хорошо. Какой кашель считается частым? Я ранее уже тоже говорил о том, что кашель частый – это когда ребенок в течение дня кашляет больше 5-8 раз. Как отличить простудный кашель от аллергического? Очень просто тоже.
В общем, аллергический кашель – тот кашель, который возникает сезонно у ребенка, то есть это осень, либо весна, лето. Он возникает при контакте непосредственно с аллергеном, то есть будь то пыль, будь то пыльца. Это иммунологическая реакция, в общем, на белок. Да? Данная реакция не сопровождается повышением температуры тела. В отличие от простудного кашля, который, конечно же, в большинстве своем это как следствие основного заболевания, и при этом в организме возникают, в общем-то, воспалительные реакции, которые сопровождаются повышением температуры тела. Может ли быть аллергия на прикорм цветной капусты? Щека красная. Только начали, 4 месяца. Касаемо прикорма, дорогие подписчики, будет очень интересная лекция на следующей неделе. Оставайтесь с нами. Наш уважаемый доктор Хирус Наталья Игоревна прочтет лекцию по ведению прикорма. Ребенок подхватил насморк от мамы. Как лечить? 6 месяцев. Ну, интересный вопрос, конечно, как лечить. Дистанционно никак. Лучше, конечно же, 1 раз увидеть, чем, как говорится, 100 раз услышать. Поэтому вы можете записываться к нам, приходить к нам на прием. Я помогу определить вам тактику лечения, осмотреть малыша, потому что не всегда насморк тоже тот же самый, нужно как-то лечить. Ребенок кашляет только с утра, никаких признаков заболевания нет. Что это? Или вот следующий вопрос, похоже. Частый утренний кашель, в течение дня его нет. С чем может быть связан? Ну, вот до этого мы с вами говорили о том, что кашли в горизонтальном положении, утренние кашли, ночные кашли в большинстве своем связаны при патологии именно с лор-органами, то есть это аденоидиты, в большинстве своем подавляющем. Также, конечно, это может быть и гастроэзофагальный рефлюкс у ребенка. Поэтому для дифференциации вам необходимо обратиться к специалисту, к вашему участковому педиатру, к вашему педиатру, который поможет вам с тактикой, в общем-то, лечения, с тактикой диагностики и подбора дальнейшего лечения. Как отличить кашель от соплей, стекающих по задней по стенке от другого кашля? Ну, вообще, для того, чтобы как-то дифференцировать, опять же, кашель, необходим осмотр специалиста. То есть нам необходимо осмотреть ротоглотку у ребенка, провести аускультативное обследование, да, перкуторное обследование ребенка. Поэтому вам на 2 словах сказать, ну, при многих состояниях, да, кашля от соплей, ну, при многих состояниях кашель будет сухой, малопродуктивный. Вот. Для этого необходимо еще и послушать ребенка, поэтому как бы, мне тяжело так сказать однозначно. Очень такой объемный вопрос. Добрый день, у нас такая ситуация с кашлем. Дочка 3,5 года в течение дня и вечером выглядит внешне совершенно нормально, но вдруг начинает резко кашлять. Перед сном или уже во сне. Кашель сначала сухой, как будто поперхнулся, потом он становится все чаще и переходит в лающий. Голос осипший, жалуется на боль в горле. В такие моменты даю стрептосин и много воды. На утро она бодра и весела. Болеет редко, аллергии тоже не замечал, еда обычная. Лор ставит аденоиды под вопросом первой степени. Началась эта история примерно в ноябре после насморка. И раз в 3 недели нас посещает такой кашель. Что с этим можно сделать? Какие анализы сдать? Услышала мнение, что перерастет. Да, безусловно, мы можем с вами говорить о том, что ребенок перерастет ту или иную проблему. Естественно, это происходит в организме ребенка, но основная эта проблема не решится от этого. Я думаю, что в данной ситуации вашему ребенку необходимо в первую очередь сделать повыше головной конец, ограничить потребление пищи за 2 часа до сна, ограничить состав пищи, чтобы, ну, не ограничить состав, правильно, исключить белковую пищу на ночь. То есть смотреть, скорее всего, это будет именно проблема с желудочно-кишечным трактом. Для этого необходимо сделать УЗИ брюшной полости с водно-сифонной пробой. Ну, однозначно вам так сказать не могу. Безусловно, перед тем, как правильно вам назначить обследование, вам необходимо обратиться к своему педиатру. Ну,
Вопросы закончились у меня. Ну, спасибо за внимание, дорогие мамы и папы и мои маленькие пациенты. Надеюсь, что я в чем-то прояснил вам ситуацию. Буду рад вас видеть вновь на нашем телеканале, экране, инстаграме. Спасибо. До свидания.